Пап, сильно не кидай, а. Вот чистая гроза. Уже крыша ходуном ходит. Не кидай, пап, не надо, не надо. Ты за ней сходи, а то она это. Ну, пап. А куда идти, не знаю. Она там. Это все рядом. Ну куда идти, не знаю. К болотцу. О, полетел пух. Хоть он его сдует, да? Капелька попала уже, все. Мать! Ну намокнет и намокнет. Что теперь? А у нее там не дует, пап, потому что она... Папа, а у нас сдуло, смотри, у нас не будет тучи. Я не про намокнет говорю. У нас не будет, смотри, дождя. Да, молния страшно. Мам, иди в домик быстро. Ой, она поливать вздумала, господи. Тащит.